Я выезжать хочу вообще. А потому что мне не дают возможность просто поставить автомобиль. Мы налоги платим. Такой взрослый, такой бессовестный. Пускай штрафы писают, но эвакуировать его никто не имеет права. Не дофига ли места пешеходам? Купила права, страдают все. Здравствуйте. А вы на тротуаре припарковались? Мешаете пешеходам передвигаться. Здоровая территория. А только что приехал наряд ДПС, приезжал. Вот на вашем месте гражданка стояла. Ей выписали штраф 3000 рублей. Хорошо, сейчас ответ, девушка. Знаете, надо вот нормальные парковки сначала организовать, а потом ходить, как вы. Ну я ж пешеход не организовал парковки, вам Я правильно? не знаю, но вы тогда обращайтесь в высшие структуры. Что Ну, просто вы, да, Ну что мешаете. дальше? А где машину ставить? Машину где ставить? Хоть покажите одну парковку, где машину поставить? Я сейчас в разъезде. Где мне машину ставить? В гараже? Не знаю, а нам где ходить? Ну вот, а Ну, чё вы если фигней машину занимаетесь? ставить места негде, мало. не повод Дворовая нарушать. территория, Так вот же, вы мешаете, дворовая понимаете? территория, пешеход может ходить где угодно. Ну, как правильно? с коляской пройти, Нет, объясните Пешеход мне. может ходить где угодно? Хорошо, как с коляской Вот, пройти? пожалуйста, места что ли мало? Вы мешаете, здесь стали, понимаете? Места мало где с коляской ходить. Гражданин, ваша машина, Вот там ваша вот машины проблема. стоят. Их вокруг Ожидают нет. ДПС. Вон там, во дворе. Мы ожидаем ДПС эвакуаторами сюда как раз. Слушайте, из двора никто не имеет права машину эвакуировать. Ну вот смотрите, если нарушает машину. Эвакуировать имеют право где? На тротуаре, Где? вот видите, Где тротуар могут здесь. эвакуировать автомобиль? Объясните В мне. неположенных местах, где паркуются автомобили. В данный момент вы нарушаете, вот нарушает, видите? Автомобиль Вот как могут пешеход идет, эвакуировать посмотрите. только из-под знака, где висит табличка эвакуации. А если он на тротуаре припаркован? Пускай штрафы писают, но эвакуировать его никто не имеет права. Почему так решили? Потому не решил, есть правила. А вы купили права? Я? Девушка, я уже 20 лет за рулем. То есть вы опытный водитель? Я далеко не водитель. Понятно. Ну, пожалуйста, больше не нарушайте, потому что с колясками действительно сложно проходить здесь. Давайте будем людьми оставаться, гражданин. Чтобы оставаться людьми, надо, чтобы перед тем, как запрещать людям парковаться, вот там вот пешеходная зона, не дофига ли места пешеходам? Вон там вот вдоль магазина. Там широкий тротуар. Мне кажется, маловато. Надо немного расширить, там места? Наоборот, еще расширить, мне кажется. Там? Да. А я думаю, наоборот, надо Ну, там же детки на самокатах пешеходам катаются. сузить чуть-чуть дорожку. И все, и разрешить людям парковаться нормально. Убрать платные парковки вдоль дублера Яна Ранец. Ну, Мы парковками не занимаемся. Знаете, мы налоги платим, автомобильный налог. Мы уплачиваем налоги. А с нас денег берут? Ну, в смысле? Странное. Странно. Почему я должен еще уплачивать за Но все? вы попробуйте не заплатить налоги. Я говорю, почему я должен уплачивать еще за остальное? Я считаю, что Почему я люди должен платят уплачивать? налоги. Почему я должен уплачивать за платную парковку? Почему в европейских странах налог включен в бензин, а у нас... Нет, А в что европейских странах у людей есть достоинство. Какое достоинство? Человеческое. Да? Ну, Да. так у них там организовано по-человечески изначально. всё. Потому что есть достоинство у людей. А здесь организовано так, как уровень достоинства граждан в России ниже, чем в Европе. ну вот. Поэтому здесь так все То есть вы со организовано. мной соглашаетесь сейчас, получается, правильно? Можно с Так себя что начать, уважать нам друг приходится друга. нарушать, вынужденно. Не потому, что я этого хочу, а потому, что мне не дают возможность просто поставить автомобиль. Ну, вы писали обращение где- куда-нибудь, что парковки вам сделали? Девушка, Не смеетесь? писали, правильно? Вот видите? Толку-то от этого. Я шлагбаум 3 года добиться в голове не могу. Нужно бороться. Но если, еще раз говорю, если вам у меня некуда свои проблемы припарковаться, выше крыши, не еще повод бороться. нарушать, гражданин. Пожалуйста, давайте Вариант уважать какой? друг друга. Где мне кинуть ее здесь посреди дороги и пойти в Сбербанк? Ну где мне ее поставить? Ну вы как-то странно вот говорите, давайте За не знаком нарушать. можно припарковаться, там каким есть места. За знаком пешеходная дорожка, вы вполне имеете право припарковать Ну, автомобиль. где за знаком пешеходной дороги? А если там все занято, куда дальше? Не, ну вот странно, понимаете? Здесь вообще двор. Вот, видите, тротуар здесь с колясками ходит, он 5 раз Вот объясняю. поставь Вот, столбики, видите? не буду ставить. Вот А убрали пока не полусферы граждане, понимаете? Ну, я не Полусферы знаю, стояли зачем их здесь. убрали, я не знаю. Гражданин, пожалуйста, возьмите себя в руки и уезжайте. Я, по-моему, в руках себя держу. и так. Мне кажется, вы немного пытаетесь наглеть, оправдывая свое хамство. Да, а в чем хамство? Я Ну говорю, вот хамство, я как же есть. говорю, понимаете? У вас есть, к примеру, родители старенькие, Я говорю, что детки в машину негде колясках. поставить. Я понимаю, но это не повод нарушать. Повод. Как повод? Потому что негде поставить. Вот и повод. Поэтому вы хулиганите, правильно? Потому что не сделано то, что государство должно делать. Это не повод хулиганить. Всё, давайте
Тем более Что вы мне доказать взрослые. хотите? Ну что вы мне доказать хотите? Чтобы вы думали не только о своем удобстве, понимаете? Пешеходам очень удобно. Дорога, Мне не вон. это ж вот, люди должны ходить, вот. Дорога, пожалуйста, проходят, ну сколько хотят проходить. Места полно. Такой взрослый, такой бессовестный. Я не бессовестный. Я еще раз говорю, что это все делается вынужденно. Всего доброго. Добрый путь. Впереди вас человек. Человек впереди вас, пожалуйста, не совершайте правонарушения. Впереди вас пешеход стоит, пожалуйста, уезжайте с тротуара. Вы мешаете пешеходам. Может быть, она не понимает, не доходит. Коль, скажи, что здесь только пешеходы ходят. Коль, скажи ей. Не опускайся. Там знак там, знак. У нее задано не получается. Потому что купила права, понимаете, скорее всего. Давайте права все должны уметь ездить задним ходом. Конечно, и знаки видеть должны. Вон заезжаешь, видно же. Купила права, страдают все. Страшно, как она получила действительно водительское удостоверение. А на дороге что она творит тогда? Женщина, вот знак, пешеходная дорожка. Вы нарушаете правила дорожного движения. Пожалуйста, уберите автомобиль свой. Вот знак. Знак, пешеходная дорожка. Уберите автомобиль. Вообще странная тетя. Пытается это уехать, что ли? Да. Да, выход. Заодно и тренировка будет вместо автошколы, Коля. Да. Здравствуйте. А куда планируете заезжать? Я выезжать хочу вообще. А сюда нельзя ни заезжать и не выезжать. Пожалуйста, тут знак назад какой-то сдайте. стоит? Конечно, пешеходная дорожка. Он запрещает и передвигаться, и парковаться. Спасибо вам за понимание. Гражданин, вы нарушаете правила дорожного движения. Уберите автомобиль, пожалуйста. Граждане, вы мешаете пешеходам. Граждане, уберите автомобиль. Все оформили через помощник Москвы.